Ну, я спрашиваю, почему Трампа риторика меняется? Он здесь дьявол падает шутом, но у него такая игра. Ну, то есть я же говорю, у него изначально есть какая-то игра. Украина будет точно, по, точно там. Будет, потому что два туза и девятка. Прям точно, да. Но два туза падает, да. Вітаю вас, любі наші глядачі. Ви на каналі Поговоримо Плюс з вами я Альона Захарченко до нас приєднується наша улюблена відьма, Марія Тиха. Привіт, маш рада тебе бачити. Привіт, за Це інтерв'ю. Записуємо 28 лютого, і саме зараз Зеленський Володимир Зеленський перебуває у США, і хочеться всім розуміти, чи будуть зміни після цього візиту, що зміниться в поведінки Трампа США і взагалі загалом ставлення і дії США щодо України, якими будуть як ця зустріч повлияють на отношения к Україні. Ну, бачишь, все одно, типа, показывает, что no, то час тут no, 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 но no, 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 то хоть как то есть как-то... То риторика у то меняется постоянно. no, Трамп говорит, что То диктатор Зеленский, то вчера он выходит, он no, такого не говорил, no, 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 ну no, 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 в принципе, понятно теперь, почему нам такие расклады по Трампу падали. То есть мне просто ясно теперь, да, я могу теперь свои расклады как бы, ну, объяснить себе, почему, типа, заявы Трампа были сначала одни, а карты показывали, то, ну, не переживай, все будет нормально. Ну, вот, понятно теперь все. Риторику Трампа. То он одно говорит, делает, потом совершенно противоположное. И понятно, почему у него с Путиным будет конфликт теперь, естественно. Ну, это понятно теперь. Там весной падал этот конфликт. На итог все равно рыцарь пентакли, король мечей, военная помощь. Ну то есть равно падает оно, но оно будет. Ну я не знаю. Ну верховная жрица это карта тайна, возможно будет скрыта, пускай. Неважно вообще как это будет, но все равно оно будет идти. А что Трамп меняется, постоянно каждую секунду. Вот так, то вот так. Ну Хотя нам, нам же карты показывали изначально, просто понимаешь, они же в глубь смотрят. Меня в принципе не интересовали вот эти его заявления тогда. Мне интересовало, как будет в будущем, а что есть на самом деле. То есть тот, кто говорит, вообще не интересует. Можно говорить и не делать. Ну, я спрашиваю, почему Трампа риторика меняется. Он здесь дьявол падает шутом, но у него такая игра. Ну, то есть я же говорю, у него изначально есть какая-то игра. То есть по отношению к Путину тоже. Пускай там Путин сильно булки свои не расслабляет, но потому что ну, я сомневаюсь, что они там братаны прям братаются и друзья такие. Почему касательно Украины риторика меняется? Тройка кубков, туз мечей, десятка пентаклей и рафант. Ну то есть как они крути, все равно у нас есть союз. У нас есть союз, вот он. И помощь будет все равно. И тройка кубков, это как дружба, поддержка. Но все равно падают такие карты, не меняется ничего. Треба четко разделять слова от действий. Слова а от будет... действий Ну конечно, он просто игрок он типа играет, он пытается... Там изначально еще, когда Трамп не стал президентом, по-моему, мы смотрели, там, ну кто помнит, там падало, что он изначально Путина будет прощупывать. То есть я говорила о том, что он может с ним пытаться дружить, в кавычках. Я специально еще кавычки вот так вот показывал. Для того, чтобы его прощупать. Потом риторика поменяется. Потому что уже потом, когда Трамп президентом стал, вот недавно мы по картам смотрели, там падало, что у них будет конфликт у Путина с Трампом весной. После какого-то мероприятия. Ну, хорошо, может быть, даже это вот это вот мероприятие, да, которым Зеленский куда поедет. Потому что уже весна завтра, ну, 1 марта, но ну, все равно же весна. Вот. Конфликт после какого-то мероприятия, после какого-то ну вот, мероприятие завтра будет. Так, или красный. праздника какого-то, или какого-то типа, какого-то съезда. Вот там такие и падало. Я не удивлюсь. Поэтому, ну, это ж хорошо. Да, известно. Нам зараз бракувало таких хороших новин, хороших змін щодо України. Трамп обіцяв і загалом США говорили про те, що будуть прикладати максимум зусиль для того, щоб допомогти Україні повернути, хоча б деякі з окупованих територій, на здатні вони це зробити, чи смотри. підуть вони, чи все ж таки зільються в останній смотри. момент? Смотри, да почому? Тому що даже не буду сейчас уже. Вы... это бесполезно, потому что мы, когда Трамп еще даже президентом не стал, я говорила о том, что Трамп должен отыграть какую-то роль по помощь там императрица карта земли уже говорила тоже. Да, это. пометаю, все. так. Э, типа Трамп должен сыграть какую-то определенную роль в деоккупации какой-то территории. Я, ну, это же падало в 350 раз, просто что не смысла уже еще раз посмотреть. То есть он поможет как-то нам с земельными проблемами нашими. Тут не говорится про корыстника не она сейчас там в комментариях понаписывают, не к этому, это про деоккупацию какой-то территории. Пускай это, допустим, даже Россия сложила оружие, это шла с Херсонской области, это тоже считается деоккупацией. То есть карты так это воспринимают. Неважно, с доброй воли еще показывала тоже в кавычках, типа. Я еще говорила о том, что Трамп будет. Возможно, после этого будет конфликт, потому что нам падало, что даже не, даже не то, что введением было, это прям видением показали, как Трамп просто карты подтвердили: как Трамп с Путиным разговаривает и давит на него для того, чтобы, типа, Володя Аля. Давайте там, типа, жест доброй воли сделай, отойди с Херсонской области, потом посмотрим. Может, потом как бы там и Зеленский захочет, да, там как-то диалог какой-то вести, может, как полегче станет. Это как задобрить, поняла, называется. Вот это нам показывали тоже еще, вот когда Трамп эти гучни свои заявы произносил, выходил, я людей успокаивала, говорила, ну подождите, ну не могут карты показывать одно, вы понимаете, что это все может быть фикцией просто? Это все может быть, ну, по карте шутану, что ну, та игра идет такая. Ну пусть, ну пусть он попробует так, ну пусть он с Путиным им подружит, снова показываю кавычки. Ну пусть, ну почему нет? А потом в какой-то момент просто нож в спину вставить, и все. Ну, логично. Поэтому тут ничего такого нет, не переживайте. В любом случае, итог падает все равно один. Ну, да, действительно, есть проблема с этой перемогой, потому что карты не воспринимают, типа, за окончание войны как перемогу. Не воспринимают mm -hmm. они. Они показывают, типа, что будет какое-то подписание договора. Россия скажет, что они победили, мы скажем там, что мы там, да, какие-то успехи у нас. Америка скажет, ну как это без нас вы не могли бы? Это мы такие красавы. Ничего нового. Вообще ничего нового. Вот так вот оно и будет. Просто обидно, что ну, Цена Донецк, Конечно, Донецкую область мы уже потеряем, ну, по сути, да, это тоже, это тоже всегда, это с начала войны еще говорила, что будет такая проблема. Там была какая-то вероятность, я помню, в раскладах когда-то, что-то там было, что будет деоккупация. Помнишь, как-то показывала? Ну, да, это лет назад так, было, так. это где-то было, не знаю, может, года полтора назад. Не понимаю, с чем это связано. Возможно, тогда Карточка как информацию. Возможно, тогда какие-то переговоры шли о чем-то. Возможно, тогда кто-то о чем-то договаривался, пытался. Может быть, карты все это улавливали. Но изначально, если вспомнить предсказания, я еще когда в Варшаве жила, я это пересказывала потом. Там вообще показывали, что ядерка будет лететь, и провер... проверочная будет по территории Прикордонии. То есть это либо Донецка, либо Луган. Прям показывали Луганскую область, там просто пепел, Помнишь, мне показывали? Просто вот поле. Mm -hmm. Не знаю, что там будет происходить, как бы пока это не очень меня интересует, извините. Меня сейчас, я просто сейчас, почему не интересует? Потому что я понимаю, что сейчас нереально это вернуть. И я бы все-таки сделала больше ставки на юг. Но там по югу сейчас, конечно... Но они на, не наступают по Югу. Там в Херсонской области, кто там живет, они знают. Вот И касательно Сумской, Сумской области, кстати, Сумщина, там да, тоже... Там, типа, задать, да. вот, типа, что они могут пойти. Но это все будет пустое. Там четко падало. Мне сегодня люди такие дали, показывали. Я, я помню, да. Но надо пересматривать. Надо все пересматривать, потому что война ⁇ это, в принципе, это такая связка событий. Оно все меняется каждую секунду. И типа, знаешь если что-то глобально, оно покажет одно и то же всегда. А если прям какие-то, вот, не знаю, сегодня на сумочную наступали, должны были наступать, да, там генерал подох, например, который, типа, командовал отрядом, уже наступление завтра будет, ну, то есть не сегодня. То есть это, это такие события, которые могут за собой повлечь в дальнейшем. Да. Но если суждено, типа, ну, это произойдет точно, да, как по Чернобылю. Вот я знаю, допустим, что они должны ударить в апреле еще, то не ударят по нему. Я очень надеюсь, что не сбудется. Я очень... но, но новости подтверждают снова такие. Сегодня я опять видела, что Чернобыль что горело. Понимаешь, там что горело писали сегодня снова. Вот Вообще, ребята, то, что там горит уже третий раз, ну давайте снова трактовать мой сон, когда нашли каких-то, блядь, коллаборантов на Чернобыльской области. области пиздели. На, Черно... на Чернобыле, точнее, на АЭС нашли каких-то коллаборантов, пиздили их. Давайте снова вернемся к тому, что я говорила. Я уверена в том, что найдут каких-то коллаборантов в Чернобыле. Вот найдут их там. Но это была весна. Вот я помню, сон это была весна. Значит, когда будет теплее, найдут коллаборантов и повесят их там где-то в Чернобыле. Потому что я думаю, что вот эти вот поджигания происходят там на постоянной основе. Это же не просто так. Мало того, что они информацию сливают, так они еще и поджигают, там бегают. Щодо ну, Сумської... Це чітко колаборанти. Я уверена, тому що Сонце стояло з двох частей. Ну, то есть там показували тих колаборантів. Ну, не може так просто оно быть тоже. Щодо Сумської області, наступ все ж таки неминучий, наскільки він може бути масованим, і наскільки можуть бути просування успішними у Росії. Ну, no. Ну, смотри, наступления точно будут. Шестерка мечей падает, движение. Ну, Паш падает. Пока не вижу, прям. Не вижу пока масштаба. Масштаб по югу. Все равно, карта Солнца. Самый большой масштаб. Сейчас в Пентакли выпало. Большой самый масштаб. Самый большой масштаб по территории это юг на сегодняшний день. То есть сумщина пока Паш. Ну, это такое. Коллаборанты, которые бегают туда-сюда. Не коллаборанты, а и все, ДРГшники. Наступ на південь ти кажеш, наскільки він може бути зараз успішним? Ну, там Херсонська область. З сторони Росія, наскільки успішне наступлення по югу. Бо Лавров взагалі почав заявляти про те, що і Херсонщина, і Запорізька область, вона вся буде під контролем. Ну, скажу, тут плохо показывают. Три десятки. Когда падают три десятки, я понимаю, что ну, они планируют охватить большую площадь, большую территорию. То есть наступление действительно там есть, они такие массивные довольно-таки. Если по сумке ни фигня падает, то здесь как бы, ну... плануете а чи им все сделать? Ну... Ну, Смотри, худо-бедно, как-то мы сдерживаем, потому что выпал король крестовый и туз крестовый. Да, вниз он падает, но тем не менее, я, я уже говорила, что крестовая масть это моя масть, то есть я крестовая дама. Mm -hmm. Я понимаю, что в картах падают крестовые масти. Крестовая масть, значит, скорее всего, это к украинцам. Понял, относятся. И здесь ответ таков: типа туз крестовый вниз, пускай не вверх птичкой, да, вот так вот, а вниз. Но пытаются как-то сдержать, и получается пока что. Все получается здесь. Зараз знову починає підніматися питання, того, що все йде все ж таки до заморозки, а не до повного завершення війни. А ти як відчуваєш, чи є можливість повністю зупинити війну, чи все ж таки це однозначно буде тимчасова заморозка? Я думаю, что пока существует Россия, в принципе, и там Путин же, я сомневаюсь, что можно назвать полным окончанием войны. Где гарантия того, что завтра снова не пойдут, если будет подписание какого-то договора. Поэтому, ну, карты так тоже покажу сейчас. Я не вижу полного окончания все равно здесь. Сейчас. Тоді, можливо, ти бачиш те, що Путіна приберуть, влада на Росії зміниться, і тоді буде шанс на те, що удасть okay, помовитися. я такого, такого не смотрю по картам, тільки, якщо відділення будуть. Я теж знаю, знаєш такі питання не люблю по так, картам. Так, так, так. Поки що немає таких. А, ні. Поки ні, я такого ні, не ні. Нет. Нет, нет. А, Ми говорили багато про обстріли Росії, які до 24 лютого і зараз теж продовжуються. Тривали все, як ти і казала, дійсно, вони були досить масштабними, були кожного дня, кожної ночі. Зараз чи зменшиться все ж обстріли? чи Росія зазвичай любить робити такі періоди затища, чи зараз воно настане, чи все ж таки а, не варто на це сподіватися? смотри, що нам показували, що по обстрілам ближче 8 марта, там падало 7-8, 9 марта. Обстрілами, пам'ятаю, недавно дивилася, Просто сьогодні якраз переход на март. И мы как раз не вовремя с тобой записываем. нас первым... надо с так, марта. Так. Я же, ты же знаешь, что в конце я не смотрю. Просто посмотрим давай вкратце, типа, насколько вообще март. Вообще для Украины март по обстрелам. Сейчас если пика нападает, я буду понимать, что по обстрелам в март Украина. Покажите, пожалуйста, будут прям обстрелы серьезные такие. Ну, все равно, смотри, то есть, да. Когда туспиковый падает, я уже понимаю, что будут и гробы, и будут и смерти, да, действительно, что-то будет масс, Массово, и что-то будет такое не очень хорошее, прям. Блядь. Ну, смотри, и шестерка падает пиковая, а когда шестерка пиковая это дальняя дорога. То есть тузом пиковым нам карты показывают то, что, ну, ребят, по обстрелам это еще длительно все будет и очень будет долго. То есть, ну, не показывает того, что все окончание обстрела. Хоть ты вот уже усрись. Вообще не показывает. Я так понимаю, что март такой себе будет. Туз пиковый пол, то все уже. Какие вообще у них цели по марту? Ну, если десятка падает с тузом крестовым, то есть туз крестовый, смотри, я уже говорила, какие то места, типа казенные, типа как тюрьма, может быть, и так далее. Но здесь десятка бубновая и туз крестовый вниз, я думаю, что это связано с больницей. В больнице будут прилеты, будут какие-то прилеты по каким-то военным да, учреждениям и так далее. Что-то вот такое. А вот девятка выпала пиковая вниз, девятка. Но это жилые дома. Потому что девятка это карта постели. То есть я понимаю, что тут про жилые дома. И туз червовая это торговый центр. Все равно, как ты как не крути, это торговый центр. И, в принципе, туз червовый это может быть центр. Ну, просто это игральная карта, не Таро. Понял? Я так вкратце пытаюсь. игральная так не покажут детально, как Таро, прям со всем этим. Туз-Червовый, мы спросили, какие у них цели. Туз-Червовый, это элементарно может быть, типа, ну, центральная Украина, Киев и так далее, потому что сердце, ну, столица, сердце Украины. Uh -huh. Вот, и, типа, Туз-Червовый падает. То есть могут они показывать даже не про торговые центры. Значит, вкратце. Там праздник показывает. Туз-Бубновый падает. Как раз праздник, там где-то обстрел будет. Зараз за відчуттями для Києва і Київської області, що це не, може не, бути за ним? Ні, я так не буду дивитися, треба чекати март, з першого числа, ну, тому що я ж ти знаєш, у мене правила так, є. Так, так, так. Uh, так, давайте. Це поверняли. все наступняється ну, 300 разів. Ака починаємося до питанців пізніше, так а зараз давай подивимось. Ми бачимо, активно включилася Франція в підтримку України в допомогу Україну Україні. А, британія також взагалі яку роль вони вони відіграють у допомозі Україні у можливо вирішенні питання щодо завершення війни? Ну сорікасатна Британія в принципі всіда говорила, що нам завжди британія йшла, тому що у нас альянс може сніг хороший бути. И карты тоже так воспринимали. То есть там показывали туда карты. По-моему, верховная жрица падала. Я еще думаю, что это? А там же вот эти у них монархи, у них же там ведьма раньше, да? Это Англия. Ну, то есть мне карты просто пытались намекнуть. Я считаю, что Великобритания с Украиной в хорошем союзе может быть. Уже даже эти заявы касательно того, что они могут просто сюда военных своих отправить. Уже премьер-министр говорит Великобритании. То есть там уже, ну, класс. Касательно Франции, я сомневаюсь, что куда-то сотрудничество с ними будет. Вообще сомневаюсь в этом. А за твоими ветчутями веськовых таки надешли в Украине? Mm. Ну, я думаю, что это не пустое заявление. Не знаю насчет когда, но считаю, что это не пустое заявление, потому что здесь Пузлан Бубновый как раз падает. И смотри, как показывает, Валет, валет крестовый, шестерка крестовая. То есть мы должны хлопотнуть. То есть как мы должны хлопотнуть? Мы должны с ними разговаривать, договориться. Должны, должны на, эту, на, на эту заяву обратить внимание. Не пустить просто, знаєш, там пусть, типа, ну, само решится, а іменно конкретно не то, що надавить неправильно висказувань, э, попросить, переговорів говоріть, восьмерка зі спадать, розговори, тобто на них повлиять. Ну тут новый випадать, вообще може бути такое. Может а, зараз дуже багато розмов про те, що Європа э, задумалась про те, щоб створити власний союз як альтернативу НАТО. Чи буде створено цей союз, чи буде входити Україна до складу цього союзу? Ну, Тут є така вероятність. Десятка падає, зразу да, союз. От десятка падає. ой. Україна буде точно, точно там. Потому що два туза і дев'ятка. Прям точно, так, да. на два туза падає, так. Да. А, ти на початку говорила про цю таку біполярочку Трампа про те, що сьогодні говорю одне, завтра цього не пам'ятаю. Загалом його ставлення до Зеленського воно зміниться, він, можливо, навіть перепросить, або і надалі буде наполягати на тому, щоб Зеленського прибрали з президентського посту. Ну, сморі зі Піковий падає з пустоти, шестьорка, вихід на оборот, поняла? Тобто, якщо б, допустимо, спочатку червона а потім і то в завершаючий бы було я би сказала, ну коротше. Были хорошие отношения, а тут в пустоту оно ну, все вышло. И, ну... А в итоге смотри, что падает. Два туза, девятка и семерка. Чебовая. Карта семьи, два туза и девятка. Ну, я не знаю, почему то карты показывают, честно. Даже не спрашиваю у меня. Одно и то же постоянно просто показывают. Прям всякие карты выпали. Ты знаешь, что с ним случилось, с тем дедом. Не спрашивай у меня, что у него там не так. С головой, короче. Еще карта семьи выпала, но я не знаю. А что его так? Климануло. Ну смотри, здесь падают разговоры, вокруг него люди. Я думаю, что кто-то все таки ему на ушко там шепчет, наверное, как правильно себя вести нужно. Кто-то его переубеждает. Для нас это хорошо. Я сразу говорю. А, кто-то там капает на мозг ему, типа, что ну так нельзя, ну что это вообще такое, это же как-то неправильно. Какой-то благодетель есть, который капает на мозги. Для нас это очень хорошо. Которому прислушивается. Тоді не панікуємо поки що. Принаймні з тих слів, які ми зараз від осіль чуємо, дійсно це на краще, будемо на це дуже сподіватися. Загалом, зараз у Кремля які першочергові задачі перед ними стоять, які цілі. Как-то порешать финансовые вопросы с десятка пола, финансовые вопросы, потом вопросы, связанные с властью. У них там, понимаешь, у них тут, ну это их личное, то, что у них внутри страны происходит. У них сейчас больше как-то по кар карты показывают какие-то разборки внутри страны, власть, вот эти в, властей, поняла. То есть там Путина я думаю, что, что ему там на пятки наступает. Какой-то король падает, не знаю кто. У них там какие-то вопросы личностные сейчас. Внутри страны. Потом уже второе место занимает Украина, да. Тут туз Червова — это Украина. То есть уже Украина занимает, но опять-таки валет крестовый, шестерка крестовая. Я же уже говорила, да, что я крестовая дама, я крестовую мать воспринимаю как свою. То есть они хотят, чтобы Украина хлопотнула по отношению к ним, чтобы они, ну, для переговоров, то есть они прям ждут уже этого, понял, чтобы мы хлопотали скакали, блин, с бубнами перед ними, там, не знаю, плясали, на голове стояли. Вот. И они максимально стараются по семерке пиковой вниз, максимально стараются манипулировать уже всеми способами, ну, какими только можно. У нас тоже, конечно, украинцы такие интересные ребята. То Залужный был хороший, классный, потом Залужного уже Путин там рекламировать пытается, и уже вся Украина говорит, что Залужный предатель, и все. Ну, то есть уже меняется, да, риторика, как у них быстренько. Да. На превеликий жаль, ти можеш робити е, десятки років е, хороші справи, але щось одне маленьке може зіпсувати репутацію напроч. У нас люди на жаль ведуться на ці провокації і дуже легко піддаються цій маніпуляції. Е, Добре, Маш, я дуже вдячна тобі за ці попередження. Тоді ми в березні місяці да. будемо проводити ще з тобою інтерв'ю, більш детальніше подивимося по містах України, по загрозах. Зараз, можливо, були якісь, якісь попередження, про що важливо сказати. Ні-ні, між зміняється повністю все на март, мабуть. Ну, зараз я, ще прибалівша була, то я ще так знаєш, в своїй там була в своїх мислях. Бажаємо тобі швидкого одужання, ми хворій, ти нам дуже потрібна. Знаєш, мені дуже подобається, що по тобі ніколи не скажеш, от який в тебе там поганий настрій, купу всього, не спала всю ніч, тому що ми там інтерв'ю деколи говоримо про це, але завжди виглядаєш прекрасно в кадрі і ніколи не скажеш, що насправді погано себе почуваєш, або вже тривалий час не спиш. Тому тримайся, бережи себе, повертайся з новими силами. Зараз нагадую вам, любі наші глядачі, доєднуйтесь до Ютуб каналу нашої прекрасної Марійки Тихої доєднуйтесь до нашого ютуб каналу. Бережіть себе, своє здоров'я і до нових зустрічей. До побачення!